Сергій Шищенко. час підбивати підсумки першої частини чемпіонату України 2016 17 Для Буковини непроста перша частина чемпіонату видалася, хоча були і явні позитиви, скажімо так, і були яскраві матчі. Можливо, не все вдалося реалізувати, що задумано, звісно, що ніколи не бувають задоволені ні керівники, ні наставники команд. Але от як ви б оцінили ось цю частину чемпіонату для вас дебютно в ролі тренера головного тренера команди, що, що ви винесли з цього? Ну, ви знаєте, звісно в плані результату неудовлетворительний результат. Почему? Я считаю, що ми, я вважаю, це Чому? Що, я вважаю, ми повинні и по игре и по по той игре, которую мы показывали, и особенно там в середине где-то чемпионата, вот, потому что его можно так разделить. Начало мы как бы раскачивались чуть-чуть, потом мы, а, уже очень, а, я считаю, хорошо выглядели где-то в середине чемпионата и, конечно, смазали концовку а, часть, первой части первой половины сезона, поэтому и в плане результата, конечно, это неудовлетворительно. Что касается игры, что касается роста самих футболистов, мы сделали много шагов вперед, потому что, может быть, повторюсь, то, что я увидел, когда пришел в команду, в каком состоянии были игроки в плане тактики, в плане мышления, в плане видения футбола, конечно, это... Было не очень то, что я хотел увидеть. Поэтому я очень рад, что все-таки мы за это короткое время довели до футболистов то видение, которое мы хотим от них видеть. Это те требования, которые мы хотим, чтобы они предъявляли к ним, и чтобы они выполняли и выполняли это на футбольном поле. Это, конечно, большой прогресс. И я очень рад, что все-таки есть ребята, которые прибавили очень сильно. И очень сильно. Поэтому я очень рад с этой стороны. И да, это дебютный мой сезон был, и дебют для некоторых игроков команды. Вот, поэтому где-то может волнение, где-то исполнение, где-то класс не позволил нам набрать те очки, которые мы должны были брать. Должны были брать, и реально мы потеряли я уже говорил, где-то 6-9 очков, так это точно. Поэтому он такой смазанный, можно так сказать. И вроде бы есть положительные тенденции, но в плане результата, конечно, он не радует. Потому что мы действительно могли быть выше в турнире на таблице. Вот это загадковое явление, что трапилось с буквально этого сезона, особенно на початку. Виїзні перемоги не дуже вдалі домашні ігри. Чи є якісь пояснення цьому з точки зору вже з середини тренерського штабу? Ви знаєте, не можна ділити там, euh, ти краще граєш вдома або на виїзді. Це гра і в кожній грі ти виходиш і граєш на максимумі. Что-то у тебя получается, что-то не получается, да, и я не могу сказать, что мы играли на выезде по э, да, лучше, чем дома, в плане качества игры, в плане э, организации игры. Но мы добивались результата. Понятно, что мы хотели при своих болельщиках да, в своем городе показывать э, ту игру, которую и тот результат, который мы достигали на выезде, но я где-то опять же говорю, что где-то соперник нам мешал показывать тот футбол, где-то мы сами виноваты были, что мы не показывали ту игру, которую на которую мы настраивали своих игроков, поэтому каких-то выводов, почему мы играли лучше дома или э... Ой, хуже дома, чем на выезде, я не нахожу, потому что это просто игра и какие-то выводы делать. Самое главное, чтобы мы достигали результата, где бы он был, дома или на выезде. Понятно, что лучше, конечно, радовать своих болельщиков дома, но, опять же, я не хочу на этом зацикливаться, потому что вот и в своей футбольной карьере были команды, которые вот нам надо выигрывать дома, при своих болельщиках. А не вы... действительно так было, что и были команды, которые дома выигрывали, на выездах все проигрывали. Но это тоже не годится, потому что а, футболист должен выходить и, и играть как и дома, так и на выезде на результаты, добиваться победы. А если ты только будешь играть дома, на выезде не будешь, ну что это за команда и как, как они будут расти и двигаться вперед. Я этого не понимаю. Но получилось так, как получилось, и мы ничего сейчас уже не можем изменить. Почерк Буковины, и Впізнається вже команди Шещенка, як кажуть. Він, скажімо так, був запланований тренерським штабом незалежно від там, просто і гравців, які заганяли під, під цей задум. Чи, чи це якийсь симбіоз, і ви ще орієнтувалися, будуючи таку, таку гру буковини на той матеріал, той пластигін, який ви мали в якості футболістів? Ну, звісно, ми. Работали с теми футболистами, которые и были. Потому что я не комплектовал команды, я пришел, многие футболисты были. Моя задача была оценить их невозможность и решить, остаются они в команде или нет. Вот. Так как а, я очень а, плохо ориентировался по футболистам в первой лиге, потому что никогда не был связан с первой лигой. А, вот, и футболистами, которые там играли. Поэтому у, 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 я советовался. И, со знакомыми и в плане того, что какой футболист может, кого мы можем пригласить, кого мы можем взять, вот. Мы остановились на тех ребятах, которые были, и мы пытались пригласить. И еще некоторых футболистов но мы просто не смогли договориться, только пригласили Диму Скоблова, да, там Женька Влада Бугая. То, что мы смогли сделать за это время, и естественно мы ориентировались уже из тех футболистов, которые были, вот и я не боялся этого, потому что с, с любым футболистом надо работать. Если ты правильно будешь работать, правильно строить тренировочный процесс, делать хорошую аналитику, готовиться к сопернику, разбирать свои игры, ты будешь прибавлять в этом плане. И мы начали сезон, сначала выбрали так, тактику 1-4, да, 2-3-1, то есть 1-4-5-1, но с двумя опорными был уже защитниками. Вот, мы думали сначала играть так, потом все-таки поняли, что нам лучше играть на атаку, у нас больше все-таки подходит футболистов под схему 4-3-3, и мы перестроились уже по ходу сезона, и больше добавили наверное, креативности, потому что все-таки при 4-5-1 с двумя опорными у нас не так хорошо в атакующих действиях все получалось, поэтому мы изменили тактическую схему нашей команды и в этом плане мы конечно угадали и ставили так тренировочный процесс, чтобы и очень много работали да над как мы будем выходить из обороны в атаку, как мы будем развивать позиционные атаки, как мы будем вскрывать оборону соперника, очень много акцентировали на этом внимание, очень много работали на тренировках и я вам скажу то время, когда были хорошие поля, и мы и здесь, когда были хорошие поля, и в Харькове, когда мы были 10 дней, то есть футболисты очень сильно прибавили, очень сильно прибавили. И, и я уже потом, да, и разговаривал со своим тренерским штабом, и при, простой пример привел. Мне кажется, что с такими полями потом, когда началось уже и дожди, и снег, и поле начало портиться, просто футболисты остановились. То есть они начали расти, они мы знаете так и сказал мы идем в пике, потому что я прекрасно видел, что на таких полях нельзя работать. у нас сразу пропадает качество, сразу пропадает очень много брака становится вот нет уверенности и действительно так и получилось, что мы стали показывать, Совсем не тот футбол, который нам нужен. У нас очень много брака в играх было. Мы не, не могли развивать нормальные позиционные, быстрые атаки. То есть не так переходили уже из обороны а в атакующие действия. Поэтому, и, наверное, я думаю, что и концовку сезона смазали из-за из тех проблем, которые у нас получились, имена со своей инфраструктурой, которой у нас просто нет. Вот. И, но я очень рад, что все-таки мы подняли на какой-то уровень планку наших игроков, то есть они прекрасно стали понимать, что делать на футбольном поле, как им играть, как они действуют, и каждый игрок понимает у нас в команде, что он делает и когда он должен это делать. Наверное, за короткий термин, который прошел, так, частично чемпионат, я думаю, что команда... Певною мірою стає як сім'я, і це підкреслює для всіх гравців, і у нас є рідною, і для тих, які прийшли в команду там нещодавно. І тут приходить середина, або трішки середину чемпіонату, і головному тренеру з помічниками доводиться говорити якісь неприємні речі, в тому сенсі, що доводиться оголошувати список тих, яких треба, ну, скажімо, з якими не продовжується співпраця. Так? Вы сейчас готовы, я так что назвать тех игроков, которые у второй половине их минимум не будут сейчас в команде, так? Вы знаете, действительно это на самом деле тяжело, потому что у меня впервые да, в моей тренерской карьере, что я убираю с команды такого количества игроков. Но это все идет на благо команды, потому что такова футбольная жизнь, что те люди, которые... Хорошие ребята, талантливые футболисты, да. Но это футбольная жизнь, и мне хочется футболистов под свою философию игры. То есть, чтобы они выполняли то, что я хочу от них видеть. И не знаю, сможем мы усилиться кем-то, не сможем. Да, мы ведем переговоры с некоторыми футболистами. Мы их очень хорошо знаем, их возможности. И я считаю, что все-таки, если дай бог нам удастся их пригласить, у нас будет совсем другая команда, вот. И я хочу пожелать тем ребятам, которые ушли с нашей команды, это действительно для меня было тяжело, потому что действительно строить свои отношения с игроками так, чтобы это был один коллектив, одна семья, и для меня больно терять семьи человека, да. И но самое главное, чтобы оставались человеческие отношения, чтобы мы всегда честно друг другу смотрели в глаза. И я думаю, что никто не в обиде на меня из тех ребят, которые уходят, что так все получилось. А... Пройдем все по ланкам. Воротари на месте все, так? Да, ну, у нас покидают команды Это Антон Батрак, Андрей Кохман, Юра Перин, Дима Луцюк, Рома Децюк и Тимур Рустамов. Я вам желаю удачи в новых достичь в футболе уже да, с другими командами, но я им очень благодарен за те дни, которые они были, и я с ними, и они с командой, да, что помогали нам, что мы вместе и шли. И как и в плохих ситуациях мы были вместе, так и в хороших. Мы и радовались, и огорчались вместе. Поэтому я им желаю удачи, и чтобы у них все получилось уже в других клубах. и приятные моменты. Тобто, Є, наприклад, гравці, які, ну, принаймні, болівальники у походу десь втішли, і, напевно, і тренерів теж це стосується, наприклад, тих гравців, які на початку сезону більше були в запасі, або іноді навіть не потрапляло, можливо, 18 на гру, а потім уже поступово там, і, і ближче до завершення першої частини, десь там і в основному складі виходили, і дуже навіть і непогано виглядали і десь і забивали іноді. Ну, там, скажімо, буковинські болівальники дуже. Тішиться, коли це місцеві вихованці той же Шишигін, той же Раси, які більш-менш тепер вже можна, можна сказати, гравців гравцями основу на даний час. І як, як відбувається цей прогрес і, і що треба для того, щоб команді Шевченка пройти з непотрапляння до 18 до, і до основного складу ходу? Знаєте, я дуже рад, що все-таки в нашій команді дуже багато місцевих ребят було. Це було 9 чоловік. Вот, и, наверное, ни в одной команде нет а, столько своих ребят, как у нас, и, которые играли 5-6 человек в основном составе. Я очень рад и за Рацу, и за Бочука и Игоря, и а, Жашишигина, да, что их буквально, наверное, никто и не знал, да. Там, полгода назад, год я имею в виду, не здесь местные да, там, болельщики, а в Украине, да, а сейчас эти ребята да, обращают на себя внимание, да, потому что они в плане мышления, в плане техники, в плане понимания игры, они выросли. Понятно, и многое чего не хватает еще, потому что у них нет такой школы, да, там, и потом, еще раз говорю, я пришел и увидел, что многие футболисты не понимают элементарных вещей, просто элементарно. И в, в том числе ни Бочук не понимал, ни Шиша, Шишигин, ни Раца, то есть для них это было новинки, новинка, и поэтому мы им ломали полностью видение футбола. Вот. И это очень трудно перестроиться с одних требований на другие. Вот. И я очень рад, что все-таки они выросли в этом плане. И очень рад, что это местные ребята. И естественно, им не хватает класса, опыта. И где-то мы, может, из-за этого, не из-за них, а из-за этого, то, что нам, многим ребятам, не хватает класса, опыта, мастерства, мы много игр пустили тех, которые должны были брать очки. Насколько достаточно времени реально в пустыне, скажем так, 15 рабочих, переглядать какие-то потенциальные резервы для головной команды Краю? Ну, знаете, мы это делали, когда, когда Ю-19 наша, мы ездили на игры домашние, когда мы, мы это ну, только на домашние игры, вот, потому что на выс, естественно, мы не могли поехать. Вот, мы смотрели ребят. Конечно, есть проблемы в этом плане, потому что надо строить чуть-чуть... Там в авральном порядке тоже собиралась команда, и, конечно, так эту команду собирать нельзя. Потому что в этой команде должны быть не просто футболисты, лишь бы они были, а те футболисты, которые, чтобы они понимали, что они под первой командой, да, чтобы у них есть хорошая возможность через какое-то время попасть уже в руковину, уже в первую лигу, в первую команду. Вот. Мы смотрели, мы смотрели и, и соперников смотрели, с кем играла наша команда, и мы даже у соперников присмотрели некоторых ребят. Вот. Мы приглашали на тренировки и ребят с университета, с нашего, просматривали их, и, может, в дальнейшем на сборы кого-то возьмем. Вот. То есть мы ездили, смотрели, и, естественно, у нас не получалось смотреть школу Дюфейл, потому что они играли по выходным, так же как и мы, поэтому у нас чисто не было физической возможности посмотреть ребятам, ну, больше конечно нам был интересен выпускной год, да, чем те ребята, малыши поменьше, но у нас просто не было времени это сделать чисто физически. А тренеры, если есть какие-то потенциальные новобранцы, то тренеры сами наоборот внимание на то, ну, то очень к, к нам никто не обращался, в плане того, что вот у нас есть парень, посмотрите. Нет, такого не было. А, по какой причине, не знаю. Вот. Может быть, Здесь... просто не кого показать? Ну, <laughs> мож, может быть, может быть и да. Один из ваших помощников, Григорий Чурилов, э, акцентованно подкреслил, что ему очень нравится Чельнинский, что он там... Ну, почувається вдома і бачає в цьому місці, в цьому регіоні великі перспективи і ну, таке враження, що він би там не знаю, хотів би тут жити, наприклад. так? Як у вас цей період наскільки ви встигли зріднитися з маленьким парижем, як називають, Чернюці, і маленьким Парижем, де ви живете поки що? Ну, ви знаєте, я взагалі такий комунікабельний чоловік і мені дуже везде комфортно. Я в своїй ігровій кар'єрі дуже багато їздив. был в командах в разных местах и очень хорошо вживался да, в, в, влюблялся в тот или иной город, мне было везде комфортно, мне было везде уютно, ну, потому что может быть я такой. Да, вот поэтому мне комфортно в Черновцах, мне очень нравится здесь. Хотя, опять же, с нехваткой времени я так и не успел весь город да, увидеть эту красоту, вот. но уже так ориентируюсь по Черноцам чуть-чуть, уже знаю улицы многие, как проехать, куда идти, вот. поэтому мне здесь комфортно, уютно и очень нравится мне город, действительно европейский город. Конечно, чуть-чуть надо, шучу, сделать евроремонт, вот, чтобы это был действительно город европейский, чтобы в него было приятно приезжать. Ну, город комфортный, классный, и для жизни, конечно, это один из лучших городов. И я очень рад, что, что я работаю здесь, что работаю в этой команде, но опять же, я хочу, чтобы было отношение к этой команде, и отношение к городу, и отношение к детскому футболу, чтобы мы развивали его, чтобы мы построили инфраструктуру. Надо это понимать. Мы это делаем не только для себя, мы это делаем для нашего поколения, чтобы это поколение нашему поколению да, было где тренироваться, где проводить время детям, семьям. Это надо делать. У нас народ никак не понимает, что без этого никуда. Тем более с такими возможностями, какие здесь, в Черновцах, почему мы не можем построить инфраструктуру все вместе. Она же останется ни мне, там, ни президенту нашему, ни мэру, там, ни каким-то людям. Она останется кто бы ни был в команде, да, она останется команде, она останется городу, она останется нашим детям. Поэтому я считаю, что мы должны поднимать футбол, развивать футбол здесь и не бояться вкладывать деньги, не бояться. Ну, что До слова про детей. Вы много детей. Если можете, про свою семью и про, ну, про тех детей, которые Дома ждать. Да. Расскажите трое... про них, по скольки им. Да, у меня трое деток, я считаю, маленьких еще. У меня старшая дочка 9 лет, среднему сыну 7, и младшему сыну 2 годика. Естественно, скучают по папе, и, и у меня было возможно забрать старших детей в Черновцы, и они две недели были со мной. Вот. И мы очень много гуляли, смотрели город, там, развлекаловки разные. И им тут тоже очень понравилось. Они не хотели уезжать домой. Вот. И я очень рад, что у меня были такие эмоции с ними здесь. И я очень рад, что им тоже понравился город. Вот атмосфера, та, которая здесь. Ну, наверное, детям везде комфортно. Если когда есть любимые родители рядом, так это еще лучше. Дякуємо за розмову. Гарних вихідних, гарних канікул. Точніше, да і вихідних канікул. У вас довгі спасибо. вихідні буде. Да. Гарно провести час з рідними і там, і тут. Я сподіваюся, що встигнете за зимові канікули і погуляти з дітьми тут, в тому числі. Надіюсь да. і гарної другої частини чемпіонату. Дякую. Да,